pebbles tap on your window. Feel the cold on my face. I don't wanna hear you say no, 'cause I'm alone, so far from home, a stranger looking back. I don't know where to go. Didn't I see your light on? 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 Начался дождь, но я что-то не хочу совсем идти домой. Потому что Алиска только уснула, было так сложно ее уложить и сейчас снова перекладывать. Так что тусим под деревьями. На самом деле, я уже говорила, что я люблю дождь, я готова гулять в дождь вообще только так. Вы спрашивали еще по поводу спорта, там занимаюсь? Нет, нет. Мне и так хватает вообще того, что у меня есть сейчас, потому что вот полдня только прошло, мы там вышли не особо рано, конечно, из дома, но сейчас уже, если посмотреть, 14 тысяч шагов, и это я просто полдела переделала, и еще половину дела, если не больше, мне предстоит сегодня, так что 30-ка это вообще у меня частенько так бывает. На самом деле уже проголодалась. Но вот как мне поесть, как ребенка куда деть, и сесть в кафе, что ли, или идти домой, покупать там чипсы какие-то я не хочу, я бы сейчас суп поела, поэтому я не голодаю, но я голодна. Багетами все, мы сейчас их поставим, чтобы они еще поднялись, и пойдем гулять, потому что иначе, если остаться с ней в квартире, то она превращается просто в какой-то хаос за 5 секунд.
Просто ради интереса давайте глянем шаги мои за сегодня. Делать ставки. 25 тысяч. Нормально. И реально, мне такое ощущение, что мы никогда даже сегодня не успели. Скоро придет Лех домой, муженек. Я готовлю куриные бедра с чем-нибудь. Я не знаю, там макароны потом отварю. Или тот же самый кускус сделаю. Аккуратно, Алис. Это и будет, скорее всего, на ужин. И надеюсь, багеты. Надеюсь, что они получатся.